Анатолий, насколько вот настроение вашей команды сегодня сказалась предыдущая неудача в Черкасе? Ну, я могу сказать точно, что ребята, скажем так, сцепились и после такого обидного, скажем так, поражения хотели доказать им, что мы все-таки готовы бороться и идти дальше. То есть ребята сейчас, хоть настроение было немного поникше, настрой наш на игру был исключительно на высшем уровне. Скажи, вот сегодня тактика была специально у Динамо через центрового Челована? Или же это уже по ситуации получилось, что увидели, что ты как ты освобождаешься от своего опекуна? Ну, дело в том, что у нас тренер старается играть на каждую позицию. То есть, соответственно, если, знаете, если играет, допустим, ты видишь, что играет хорошо там человек там, на какой-то позиции, стараешься все время как бы, помочь ему. То есть, пока у него, пока он забивает, пока у него, скажем так, идет бросок, мы стараемся дать ему больше возможностей забить, собственно, показать себя. Нет, мы ищем другие возможности, у нас много других вариантов. Точно так же у нас Артур, есть Дроздов, Сыпенчук, у нас есть другие игроки, которые тоже могут забить. Сегодня просто так вышло, скажем. И что ты слышал, от, возможно, от докторов по прогнозам, когда может вернуться на площадку Анатолий Шунке? Честно, я таким вопросом себе не задавал, но я слышал, слышал краем ухом о то, том, что скорее всего где-то через недельку, через две, возможно, он вернется и будет защищать наши цвета обратно. Спасибо за игру. Не за что очень вам. приятно. Спасибо. Ну, знаете, я где-то лично увидел, что где-то в середине второй четверти немножко поплыло Николаев физически, я смотрю. У нас есть такая проблема тоже, но пытался, подключил сегодня уже Фурса больше. И вначале важно было в третьей четверти, мы пару ошибок сделали. И слава богу, что Челован и Фандербург немножко воспользовались потом моментом. Забил Фандербург, Толя забил с-под кольца. Ну и неплохо страховали на Цикалюке все-таки. У них Два хороших центровых, которые умеют забивать под кольца. Нам надо было за счет кого-то страховать. Вот этим мы переломались. ход пару раз убежали и все. Скажите, вот нам все-таки трудно судить. А вы э, в защите позиционной обороны даете предпочтение? Или же вот гоняетесь, как Вы знаете, я все время готовлюсь к каждой команде, и каждая команда по-разному. Сегодня мы стали пару раз в зону, сразу же Ануфриева была атака, и тут вопрос, ставить ли ее дальше или нет. Ну, пробовали, иногда смешанную зону играть. Ну, такие как бы секреты готовим на каждую игру, ну и... Как всегда, я слышу критику, что там ротации не хватает, ничего, чего-то не хватает. Ну, какой команды ее хватает? У всех есть проблемы. Поэтому, да, мы в поисках, мы в поисках хороших игроков, потому что уже натерпелись американцев некоторых. Так что... И не очень сегодня понравилась Доги эта игра. Он пропустил очков 9 к ряду, и это как раз была первая половина. То есть мы поставили Фурса, усилили чуть-чуть защиту, заставили их бросать через нас и убежали. Сделали хоть небольшой зазор. Ну, Николаев я видел предыдущие игры, все команды отскакивали чудом. И Кривбас, и и как его, черкасы наши любимые. Поэтому здесь тяжело играть, это прекрасно. Сегодня большое количество людей было, я не знаю, это на Николаева на Динамо. Может быть, будет такая тенденция, это прекрасно. Спасибо. Вам. Спасибо вам. До свидания. Саш, скажи, пожалуйста, вот на твой взгляд, где мы, так сказать, споткнулись и соперник Который был вот-вот рядом, вдруг незаметно потихонечку ушел далеко вперед. Ну, в первую очередь хочу э, извиниться перед болельщиками, что при таком полном зале мы не продали их надежды. Это очень обидно. А по ходу игры э, тяжелый старт был. Потом в третьей четверти мы выровняли игру и... Все-таки споткнулись мы в четвертой четверти, когда мы мало забили. В этом наш провал в концовке. Ну, ты сам чаще всего играл против Челована. Вот, чем этот, скажем, центровой, вот, особенно опасен он? забивает. Да. Ну, мы разбирали против него по страховку, и ну, не сработала наша защита. Против него. Может, в борьбе в чем-то, но на посту он, ну, его задача играть на посту. Травма в предыдущем матче сегодня не сказывалась на победе? Ну, да нет, ну, в принципе, нормально был готов. Но... Я говорю, концовка, проблема была в концовке, там, Спасибо за игру, Саша. Сергей Вячеславович, а вот, что у нас сегодня, как это, не сложилось вообще по матчу и, в частности, в четвертой четверти. Вообще по матчу, как бы, мы не смогли забить. Это видно из счета. 57 очков за игру это мало. При том, что у нас было 7 трехочковых попаданий. У нас проблема была, то, что вообще забить мячи. 4 очка в четвертой четверти это крайне мало. Была установка, при том, что мы не можем забить идти на щит, подобрать, выполнить повторные атаки, но не справились. Вот. Защита, опять же, была временами отличная, временами недоработка была. И то, что Александр сказал, что под кольцом не справились, ну, игроки не до конца поняли. Как бы то, что мы отрабатываем на протяжении всего сезона, сегодня они ошиблись и не всегда помогали. Если первый игрок шел, помогал, дальше ротации не было, и на этом как бы нас ловили. В середине игры Тонченко получил травму, потянул мышцу ноги, и как бы Кожемякин неудачно стартовал, поэтому было решение выпустить Хохоника. Если первоначально он очень удачно вошел в игру, то в дальнейшем как бы, его действия зашли в тупик. Тонченко не был готов, и мне не, на кого было, было поменять просто тот момент. Потом Влад уже как бы решился выйти и выиграть, потому что видишь, что уже патовая ситуация, но видно было, что он полную силу не может работать в защите. Как бы. Вы считаете, Динамо сыграла сегодня в свою полную силу? Да, видно было, что они очень хотели выиграть. И начало игры такое было интересное для болельщиков только потому, что достаточно грамотно мы играли в защите и в нападении у нас шел бросок, забивали все свои мячи. Потом они несколько перестроили защиту и нам стало сложнее атаковать. Как бы сходу не смогли, видимо, перестроиться мы. Спасибо. Да.